Как я стал главным храпуном района. Привет. Сегодня расскажу вам свою историю о том, как однажды я проснулся знаменитым среди соседей. Представьте себе тихое утро выходного дня, когда вся улица еще сладко спит. И тут вдруг весь район просыпается от моего могучего рева. Но да, именно я, Вапихра Храпиева, прославился своим мощным ночным концертиком сначала. Конечно, никто ничего не понял. Люди думали, что рядом стройка началась или кто-то ремонт затеял. Но потом начали доноситься недовольные возгласы из окон напротив, а бабушка снизу даже вышла посмотреть, кто там такой шум поднимает посреди ночи. Я же спокойно спал дальше, пока мама не растолкала меня и не сказала, что надо срочно принимать меры. Мы попробовали разные способы борьбы с моим ночным концертом. Сначала купили специальную маску, чтобы рот закрывался автоматически. Эффект был нулевой, я умудрялся дышать через нее боковыми щелями носа. Потом решили попробовать беруши маме, бабушке и соседям сверху, сбоку и снизу. Помогло ненадолго, вскоре все привыкли и снова стали жаловаться. И вот тут моя мама придумала гениальное решение. Она решила превратить мою проблему в источник дохода. Мы сделали объявление: приглашаем всех желающих послушать ночной хор в исполнении настоящего мастера хриплого пения. Стали приглашать туристов, журналистов и просто любопытствующих послушать уникальный талант нашего дома. За символическое пожертвование каждый желающий мог насладиться мощью моего дыхания прямо вживую. Теперь у нас каждое воскресенье проходят экскурсии по району с аудиосопровождением от вашего покорного слуги, а соседи больше не возмущаются, наоборот, гордятся, что живут рядом с таким выдающимся человеком. Так что, друзья мои, не бойтесь своих недостатков, возможно, именно они станут вашим талантом и принесут известность всему вашему дому.